Друзья, всем привет, приветствую вас на своем канале. Ну что, застучал мой Geely Atlas. Слушайте. Надеюсь, что вам отчетливо слышен этот стук. И сейчас мы будем его пробовать устранять. Знаю одну из таких основных причин, которая очень распространена. И сейчас буду пробовать решить этот вопрос. Если не получится, съезжу на диагностику. Если это окажется что-то серьезным, погоню к дилеру. Пусть устраняет по гарантии, хотя у дилера я не обслуживаюсь. Приступаем к поиску неисправности. Смотрите, какие шикарные ковры. Это просто песня и сказка. Взял я кое-какие инструменты. И сейчас будем пробовать добираться до возможной неисправности. Одна из причин, которая может быть, это верхний болт. И потом еще пойдем ко второму болту. Сейчас я возьму ключи, и мы с вами это дело будем проверять. Так, насколько тут? Ого, верхний на 12. Он у нас хорошо зажат. Дальше идем вот сюда. Вот смотрите, видите эту вот пластмассовую штучку? Сейчас мы ее откручиваем. Легко она от руки крутится. Тут на двух. Со второй стороны тоже надо открутить. Главное, чтобы туда не провалилась, чтобы потом нам ее не пришлось долго доставать. Так, ну что, сняли мы вот такие вот 3 клипсы. Они откручиваются. Обратно их просто можно будет, я не знаю, сейчас посмотрим, либо, ну, крутить навряд ли, возможно, они просто так одеваются и уплотняются. И сейчас нам надо снять, давайте ближе вам покажу, вот эту вот крышечку. Вот эта крышка, которая закрывает у нас рулевой вал. Давайте ее снимем. Что в этом деле главное? Правильно кряхтеть. Тогда все получится. Так, с одной стороны все. Вот досталась у нас вот такая вот защита. Может, номер даже кому-то интересен будет. Пожалуйста, смотрите. Защита. И нас интересует вон тот болт. Видите, да? Сейчас, мне кажется, надо завести машину, и чтобы он у меня сюда немного вышел. Даже, наверное, ну-ка. О! Вот так будет у нас болт. Да, видно его? Да? Так, все. И сейчас пробуем его поджимать. Так, наверное, тут мне трещоткой будет неудобно. Возьмем сейчас ключик. Ну, смотрите сами, кому как будет там удобно. Кому-то головкой, ключом или еще что-то. Я взял ключик на 12. И сейчас будем пробовать поджимать. Так, хреново подлазить. В принципе, вот таким ключом и удобно. Так, пробуем. Чуть-чуть пошло. Чуть-чуть пошло. Не сказал бы, что сильно, но пошло. Все, чуть-чуть я подтянул его, немного оно пошло. Я надеюсь, все вам было видно. И теперь заводим машину, и будет у нас так называемый тест-драйв. Давайте смотреть. Заводим машину и слушаем. И, о чудо, все стуки пропали. Все отлично. Все подтвердилось. Пошел он буквально там, ну не знаю, я бы не сказал даже, что он был откручен. Буквально там полсантима. Ну, посмотрим, потому что там буквально совсем чуть-чуть. Я не вижу, чтобы что-то было разболтано, но стуки пропали. Хотя вы слышали сами, что стуки были очень сильные. Я вчера гуглил, узнавал, что может быть за проблема. Но, как видите, решилось это буквально за сколько? 5 минут мне стоило это разобрать.
Поэтому я думаю, что по такой мелочи даже можно к дилеру не ехать. Если у вас, допустим, когда вы едете, руль не едете, а на месте стоит, есть какие-то стуки, залазим, подкручиваем один болт, вопросов нету. Все, ставим лайки, благодарим меня в комментариях за информацию. Если эта информация уже где-то была, то, ну, у всех, у каждого свой зритель, поэтому доношу информацию до вас и я тоже. Подписываемся на канал, ставим лайки. Всем до новых встреч. Пока.